Небольшой костер в Медведевском лесу. 10 октября 2021 года. Сухая солнечная погода, безветренная. Замечательно. Что может быть лучше? Выбраться на природу, испечь картошку, отдохнуть у костра и, может быть, даже выпить пивка немножко. В такую чащу забрались. Дров здесь полно. Ну, можно сказать, что сыровато достаточно в лесу. Много отдыхающих. Живут небольшие костры. Шашлычки. Картошечка печеная. Супер. Хорошо на природе. Осень золотая. Самое главное не оставлять после себя мусора. На воду, на костер можно смотреть долго. Терапевтическое зрелище. Такой небольшой ролик. Спасибо за просмотр. Всего вам доброго. Мы тебе экспресс купили.